Добрый день, уважаемые жители Илишевского района. В последнее время самая обсуждаемая тема – это вакцинация детей от коронавирусной инфекции. Все уже слышали, что в Башкирию завезли первую партию вакцины «Спутник-М» для вакцинации от коронавируса детей и подростков с 12 лет. Так что же представляет собой эта вакцина, чем она отличается, как будет проходить вакцинация детей и о многом другом сегодня нам подробно расскажет педиатр Центральной районной больницы Ильмира Ильнуровна Хафизова. Расскажите нам, пожалуйста, «Спутник-М», что это за вакцина вообще, можно ли узнать его состав и чем отличается вакцина для детей? На сегодняшний день у нас разработана специально для детей, для подростков новая вакцина «Спутник-М». Он создан на основе уже испытанной вакцины «Спутник-Ви». Изменилась только дозировка действующего вещества, она снижена в 5 раз, так как у нас иммунная система у подростков активнее, чем у взрослых. Эффективность этой вакцины уже составила 93,2%, а у спутника ВИ более 91%. С началом пандемии у нас дети заражались редко, а болели легко. Однако с распространением варианта дельта, омикрона ситуация изменилась. Например, вот данные из Южной Африки, откуда у нас начал распространяться омикрон, показывают, что дети госпитализировались и в 1,5 раза чаще, чем по сравнению с периодом распространения дельтой. В России, по данным Роспотребнадзора, доля заразившихся детей выросла уже с 10 до 15% с приходом омикрона. А как будет проходить вакцинация подростков? Расскажите, пожалуйста. Вакцинация подростков от COVID-19 будет проводиться в 2 этапа с интервалом 21 день. Перед прививкой необходим осмотр врача-педиатра, который даст свои разрешения на вакцинацию или предоставит справку о медицинском отводе. Здоровым детям без тяжелых сопутствующих патологий сдавать анализы и проходить дополнительное обследование не нужно. Во время осмотра врач у нас оценит общее состояние ребенка, желающего делать прививку от COVID-19. Также соберет информацию о наличии хронических заболеваний, о том, как протекала предыдущая вакцинация. Также проведет измерение температуры тела, измерение артериального давления и аускультацию легких, оценивает состояние слизистых оболочек. После вакцинации нужно будет полчаса посидеть в поликлинике под присмотром врачей, чтобы не было никаких реакций. А могут прививать ребенка без ведома родителей? Вакцинация будет проводиться только после получения письменного разрешения родителей или законных опекунов, или по собственному согласию лиц, достигших 15-летнего возраста. ГАМ COVID-ВАК-М не входит на сегодняшний день в национальный календарь прививок и на данный момент является она добровольной. Вы сказали, что вакцинация проводится в 2 этапа. Сразу возникает такой вопрос. После введения первой дозы какие могут быть побочные эффекты? Может быть повышение температуры тела максимум до 37,4 градусов. Также со стороны дыхательной системы может быть заложенность носа, чихание. Также боль и гиперемия в области укола и со стороны желудочного и кишечного тракта. И побочные эффекты может сохраняться до 2 дней в норме. Перечислите, пожалуйста, противопоказания к вакцинации. Противопоказанием является индивидуальная непереносимость, инфекционные заболевания, также неинфекционные заболевания. Также с осторожностью будем прививать детей с хроническими заболеваниями почек, печени, сердца, легких и с сахарным диабетом. Хорошо, еще такой вопрос. В народе бытует мнение, что вакцина от коронавируса может изменить ДНК человека. Прокомментируйте, пожалуйста. Вакцинация от коронавируса не может изменить ДНК человека, так как в организм у нас вводится только небольшая часть генетического кода вируса для стимуляции иммунного ответа. Когда антиген распознается иммунной системой, она вырабатывает антитела, которые будут бороться с реальным коронавирусом, когда он попадает именно в организм. Также у вас частые вопросы возникают. После введения вакцины человек может быть заразным. Так ли это? Человек, который получил прививку против коронавирусной инфекции, может быть потенциальным ее источником, только если на момент вакцинации он уже болеет COVID-19. Он уже болен.
Также у нас часто задаваемые вопросы: после вакцинации иммунитет снижается и может легко заболеть COVID-19 или другими респираторными инфекциями. Вакцина, она никак не влияет на интенсивность иммунного ответа, перегрузить иммунную систему очередной вакциной невозможно. При вакцинации вырабатываются клетки памяти, которые при встрече с настоящим вирусом обеспечат решительный ответ и быструю победу над врагом, то есть над вирусом. Понятно. Также у нас задают вопросы: я уже переболел ковидом, зачем мне делать прививку? Уровень антител после перенесенного COVID-19 довольно быстро снижается и становится недостаточным для эффективной защиты. У вакцинированного человека антитела сохраняются дольше. И также мне задают вопросы: я слышал, что вакцина не защищает от вируса полностью. После вакцинации и выработки антител вероятность заболеть низка, но все же возможно. Но факт: в реанимации ковидных больниц лежат только непривитые и тяжело больные. Привитые с высоким уровнем титров болеют редко и гораздо легче. Но эффективность влияет исходные характеристики вакцины и иммунный статус конкретного человека. Хорошо, спасибо за информацию. Напомните еще раз нашим жителям, как можно записаться на вакцинацию. Записаться на вакцинацию вы можете через портал госуслуги, также по телефону регистратуры детской поликлиники 53107, также через колл-центр по номеру 122, также лично обратившийся в регистратуру детской поликлиники. У нас также поставить прививку можно также организованной группой. Спасибо за информацию. Итак, сегодня педиатр районной больницы Эльмира Ильнуровна подробно рассказала о вакцине для детей и подростков «Спутник-М». Теперь нашим учащимся и их родителям остается над чем подумать. Если у вас остались вопросы, можете смело обращаться на личную электронную почту Эльмиры Ильнуровны, которую вы видите на экране. Берегите себя и не болейте.